Ты к ней привык, а она тебя любила. Подарки ей не дарила и цветов. Не говорил ей, как она красива, что на все ради нее готов. Ты был все время занят, раздражался, когда она заботилась, любя. И даже ты ни разу не пытался узнать, о чем кричит ее душа. Она хотела стать неповторимой, стать самой главной в жизни для тебя. Но снова, засыпая, видит спину. А ей так хочется взглянуть в твои глаза. А ей так хочется тепла и понимания, немного ласки и простой совсем заботы, чтобы уделял ей чуточку внимания, хотя бы в воскресенье и субботу. Она ведь за тобой хоть даже в бездну, и в беды не предаст, и будет рядом. Ей хочется быть для тебя полезной, встречать с работой, ужином и чаем. Не ценишь ты ее, совсем не ценишь, и не боишься вовсе потерять. Ах, если б знал ты, скольким отказала, чтоб с тобой ей рядом засыпать.